нас сувальдный замок Сюкюрема, Made in Italia, то есть производство Италия. Замок имеет 6 сувальд. И вот у меня к вам вопрос. Хотел бы узнать, есть ли ложные пазы в данном замке или нет. Вот ключик. На данный момент замок уже заблокирован. Берем такой натяг. Установили. Также установили рукоятку для подачи давления на натяг. Ну и, собственно, сам крючок для поднятия сувальд, то есть для подбора сувальд.